Да, две соединичка будет. 1 сантиметр. Ну, может, поправишь. Дай. Ты моя звезда. Лира, куда пошел? Ой. Порезала. Видишь, потому что смотришь. Нет, не надо сейчас. А это прикольно. Что не можешь? Могу иголку. Нитку учить. Сегодня в последнее время уже. Так, кто будет? Кто? Я сейчас не могу, я на позиции Давай.